я чудом просто мне повезло. Это крик души уже. Мы не раз ходили, звонили, писали. Мы говорили, что все в ужасном состоянии. За 7 лет, поверьте нам, никто ничего не сделал. Утром еще даже сантехники позвонили, сказали, критическая ситуация. Никто ничего не сделал нам. А там трубы получается, да? Получается как? Когда был построен дом, под душевыми этими не сделали гидроизоляции. Все об этом все знали. Теперь, когда сегодня позвонили Жеку, сообщили, провисла плита. Вы представляете, плита перекрытия. За день сюда никто не пришел, ни инженеры, ничего. Я только видела пьяных сантехников. Він вдома прийшов до з школи, поржаль кинув і пішов в туалет. Тільки пішов в туалет і обвалилося. А ви де були? Я на роботі, муж у хаті. Був, неожиданно так. А він тріскалася в шага, вже давно обвал пішов. Зараз ми забронювали місця в гуртожитках, в готелях міста, два готелі, які будуть приймати людей. Там люди ну, одну-дві ночі, можливо, три ночі, поки буде прийнято вже рішення про розселення, буде прибувати. Які готелі? При і про вы предупредите! Скорую подготовьте! <говорит> <говорит> они по листы, сты, они сты. Забирайте, забирайте. Забирайте, забирайте. Под ноги осторожно! Ребята, там... Вот, и скорую, и воду, вот, и вот, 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 он, вот, он. вот, он, вот, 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 вот,

Exactly, that's